Слідуючим історики, а ми зараз поговоримо з людиною, яка до мене власні очі спостерігає цю дуже хитру військову операцію. Як ви назвали з нами? Найска зв'язку мусить бути Валерій Філіпов, це депутат Луганської облради від партії регіонів. Пане Валерію, чи ви нас чуєте? Да, злочин, добрий вічі. Добрий вечір. По перше, звичайно, перше питання, яка у вас ситуація зараз у місті в області, що у вас зараз відбувається? Це перше питання. Ну, а друге питання. Ви чули про те, що говорили учасники нашого дискусійного столу. Яка ваша думка про те, наскільки зараз потрібна федералізація, в тому розумінні, в якому нам її пропонують, зокрема і в Луганському регіону? Дякую. Ну, в Луганскі, конечно, сказали, що ситуація стабільна і спокійна. У нас происходит, происходит такое движение в центре города, возле здания службы безопасности Украины. Остальной город нормально, спокойно работает. Хотя, конечно, настроение не очень тревожное. Вот. Но, тем не менее, Луганск трудится. А то, что касается федеративного устройства государства, я хочу сказать следующее. Знаете, вот у нас в Украине складывается такая ситуация, что кто проигрывает очередные выборы, то сразу начинают говорить о федеративном устройстве государства. И вообще история федеративного устройства государства, она у нас, она не новая. И что? Черновол, основатель народного рука Украины, говорил о том, что нужно создавать федеративное устройство государства. Поэтому суть, вот мы, я согласен с господином Кириленко, который говорил о том, что у нас Украина, мы, мы разные, мы другие. И нужно сохранить эту разность. Главное, чтобы мы, мы, мы не стали чужими. А вот мы только из-за того, что мы разные, что мы другие, мы можем быть едины. Потому что в этом наша сила. Есть такой принцип через многообразие к единству. И многообразие не нужно бояться. Это нормально. Нужно просто слышать друг друга и понимать друг друга. Вот когда мы говорим о децентрализации, то это как раз и есть суть федеративного устройства государства. Федеративное устройство государства это форма. А суть федеративного устройства государства это децентрализация. И я хочу сказать, что вот в той ситуации, которая сейчас складывается, именно федеративное устройство государства, сутью которого является децентрализация, и может спасти Украину. Это система противовесов, это приближение власти к народу. Это определенный буфер между центральной властью и между народом. И я думаю, что вот только если мы пойдем по пути децентрализации, а значит федеративного устройства государства, я думаю, что это будет тем залогом единства Украины и стабильности, спокойствия, которое нам сейчас не хватает. И эти политические вопросы нужно решить, и чем мы быстрее их решим, тем будет лучше. Потому что сейчас все больше и больше мы встречаемся с людьми, я встречаюсь со своими избирателями. Люди все больше и больше начинают говорить и выдвигать экономические требования. Как можно прожить э, при замороженных пенсиях и зарплатах э, в условиях, когда цены выросли практически на 50, а то и в 2 а то и в два раза. Вот что начинает больше беспокоить людей. И если мы сейчас из-за тех политических э, м, противоречий, которые существуют, совершенно отпускаем экономику, то я думаю, что вот, вот в чем опасность. Пане Валерія, можна уточнюючи питання, що саме от ви вкладаєте в поняття федералізації, що це означатиме для Луганської області the... в політичному плані? Зокрема, чи буде у вас призначатися голова облдержадміністрації центром, чи його будуть обирати мешканці області? Які права будуть якими правами вони будуть наділені, і в економічному плані можете просто от дуже чітко, конкретно сказати, що для вас це означатиме? Но это не только для меня обозначает, ведь э, есть, есть теоретические подходы к тому, что такое федеративное устройство государства. Там есть много градаций. Но я буду отвечать, как вы просили конкретно. Я еще раз хочу сказать, что э, суть, э, суть э, формы ⁇ это федеративное устройство. А сутью федеративного устройства государства является децентрализация. То есть, что это значит? Во-первых, это э, жители области должны выбирать... То ли на прямых выборах, то ли там депутаты голосуют на заседаниях, на сессиях областного совета. Это уже надо оговаривать и нужно договариваться об этом. Должны быть общие правила игры для всех должны избираться руководители области самими жителями этой области. Вы знаете, что в России э, руководитель области не убирается уже давно самой области? Мы, мы же сейчас говорим не о России. Вы меня спросили, как мы так. понимаем mm -hmm. герметическое устройство и что для нас децентрализация. Поэтому я об этом сейчас и говорю. Это во-первых. Во-вторых, э, во это бюджет этот бюджет должен фор формироваться не сверху вниз, как это сейчас происходит, а снизу вверх. И поверьте, вот вы говорили о том, что еще непонятно, где будет больше коррупции. Вы знаете, чем ближе власть к народу, чем, чем ближе люди эту власть видят и чувствуют, тем меньше возможности строить какие-то коррупционные схемы. Потому что от людей ничего нельзя скрыть. Люди все видят, люди все понимают, они, они умеют считать, они живут. Ведь по большому счету, что такое государство? Э, или что такое область? И государство, и область, и город начинаются с улицы, из дома, где эти люди живут. И вот именно это, то есть то, что нужно дать больше прав органам местного самоуправления, или во всяком случае центральная власть должна прислушиваться к решению органов местного самоуправления не так, как это происходило все 20 более 20 лет у нас в Украине. Вот это, это и смысл, смысл децентрализации, смысл федерационного устройства государства. Дякую, пане Валерія. І у мене до речі, питання, яке передає вам ваш колега з партії регіонів, так Євген Карташов. А його питання: чи ви спостерігали на території області зелених чоловічків і приналежність, які до якої країни ви вважаєте, вони мають я не видел на території Луганської області ніяких зелених чоловічків? Я видел на території Луганської області луганчан, Вот я сегодня буквально выезжал из города, ездил у нас недалеко из город Счастье. Э вот когда я проезжал город Счастье, там, там на проезжей части стояла такая баррикада, такая шин. Правда, дорогу они не переграждали, стояли на обочинах эти шины. <клёх> я остановился, я поговорил с людьми, это все были жители Счастья. Поэтому я зеленый человечка у нас я не видел. То есть Ви порозуміваєте под зеленими чоловічками від спецслужби сусіднього сударства. Ну я річ не їх не відділ, ні наблюдав, не знаю. Дякую вам, пане Валерію. Це був депутат Луганської обласної ради, член фракції партії регіонів.